Запомни, Каверин, какая лежит на тебе ответственность, так сказать. Ты, это я. Я не понимаю, то есть как будто я на ней женюсь. Нести образ советского воина-освободителя. Привези мне ту же невесту, а? Привези мне же. Из ряды ликующих масс советского народа. Смотри, так хорошая. Куда собираешься? Ребят, семечки просили привезти. Папа? Сынок! Ты замуж хочешь? Мужской подход. А вы кто? Старший лейтенант Каверин прибыл в командировку на моторный завод. О, летчик. Не пьющий. Замуж надо. Помогите! А где роженица? Я доктор. Надо перевязать. Нет. Клизму. Так это наш двоюродный. Головин не для себя старался, а для друзей. Браки будут аннулированы. Туда, быстро. Эй, ты! Выходи добровольно! Бежим. Машина! Мотоцикл украли! Коля! На тракторе до Смоленска доедем? Я хоть до Берлина.